вами я, Ермак, и сегодня мы поиграем в нашу пил-пил-стрелялочку. Давайте на 24%, да, давайте закроем. Идеально, ребята, какая тут еще поляна есть. Мне понравилось использовать. Ну ладно, что пойдем. Я вообще почти не понял, что они говорят. Я прошу ломать. Мой гнев никому не пропустить. Это бесконечно, это на выживание, вся игра на выживание. Я здесь. Что ж. Я крушу и ломаю. Я никого не... Я бесправный человек. Уи! Попади. Так. Ай! О! Опа! Что, куда стрелять-то? Еще не понял. Я не люблю рекламу. И торговые сети тоже. А чем она не попадает? Ой. Самый быстрый проигрыш. Это так смешно. Серьезно. Давай. Кем лучше хотя бы его не я не знаю. Что я делаю? Так, Так, стоп. Все, я понял. Я понял, как их уворачиваться. Это достаточно просто. У меня 10 гранат. И... Да. Почему гранат 10, а пуля бесконечная? Это чтобы было весело. Смотрите. Ой-ой-ой, вали. Стоп, давайте сейчас попробуем я. Это не я. Все. Сейчас мы просто всех сотрем. Бум-бум, баяш. Я руку ломаю, я гранатами расследоваю, да, я увернулся наконец. Некоторые причине отвязала Нет, мне причинили зло. Нет, ты хуже видела. Я не с гранатами крутит. Мне на голову что-то упало. Вы серьезно? Самое удачное прохождение игры. Я бы сказала. Я не играю, мам.
Теперь ясно, куда целиться. И зачем я на это согласился? Роль. Да. Да, я просто в туалете сижу сейчас.